А чтобы быть чистыми. А зубы, чтобы микробов не было. Если не чистим зубы, то зубы да. болеть начинают. И сорта начинают плохо пахнуть. Если не чистят зубы каждый день, то они заболевают, а потом их вырывают. Если не чистить можно зубы, они просто могут заболеть, а потом надо будет ты до стоматолога. И стоматолог тебе будет лечить зубы. Мы это делаем, чтобы быть чистым, красивым. Зубки мы чистим, чтобы не выпадали они, чтобы они красивенькие были, блестели, чтобы они... Еще делаю я зубы тоже чистю И щеточка у меня есть. Чтобы не гроба не были в ушках надо чистить, чтоб чисто в ушках было. сегодня я утром проснулся и не хотел вставать, но мама сказала, да мне вставай, сейчас ты под... я одень лапти, пойди в ванну, почисти зубки, умойся, глаза помой. Это зачем мыться, это значит означает, чтобы быть красивеньким, хорошим чтобы чистым, не грязным, ухоженным. И надо мыться по утрам, зубы чистить. А если не будешь чистить зубы, они у тебя покрыются налетом. А это очень плохо, у тебя зубы будут коричневые. Да, будут выпадать. Если будешь грязным, все от тебя улетит. И, бак, и, и бактерии будут богаты на тебе. Когда утром люди просыпаются, всегда надо сразу идти в ванну и умывать зубы чистить. Потому что если зубы не чистить, там появится карий. Если ничего не делаешь, даже голову не мой. То, везде микробы появляются. На зубах, на голове, везде. А если вообще на что не мыть, то а, а я, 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 я так чернила. Да. Я, я, я у папы машина была один раз. он ныне не мых, не мыть. Не на, на ней даже такие пятна большие оставались. А если не мыть руки, то тоже будут вот микробы на пальцах. Микробы. Чтобы быть красивыми. Чтобы быть красивыми. Чтобы когда проснулся и если глаза зас заспанные, умыться и хорошо э, все видеть. А зачем чистить зубы? Чтобы, чтобы, не чище, чтобы, чтобы не зубы были красивые Микробы не ели их Зубы не становились черными Меня уже везли с стоматологу зуб, зуб не делали в пломбу Потом в зуб залез червячок и, и потому что я забывал чистить зубы Ну расскажи, ты умываешься утром? Да Расскажи, зачем ты это делаешь? Я умиваюся ціжуки, вмиваю глазки, буде чистенька. Умиваю глазки мию, залядку делаю, глазки умываю, щоб було чистенько, щоб пласунатися. Я земку умываюсь И чищу зубки и глязки умываю Чтоб будто Мы делаем и, и, зубки не болели Мы посыпаемся и чем все зубки имеем им глазки Чтоб зубки не болели, чтобы глазки не спали ручки мыл, и зубки ночью чистил, чтоб не боялись. Просыпаюсь, чистю зубки, умываюсь, чтоб было чистенько. Делаем зарядку, чтоб были сильными, чтоб были красивыми, нарядными, чтоб с рота не воняло чтобы язык был чистым, чтобы зубы были белыми, чтобы не поселились микробы во рту. Ну Мог тебе за микробы может в рот попасть. А, а еще сердце, чтобы быть красивыми. А Мыть руки, чтобы не было ни клопов. Да. да. Денька, ну, чтобы не да, ну, не лучший. Да, потому что здесь будут везде микробов и будут везде чухаться. И не с... фу с... купаться надо. Чтоб не было ни клубов да. и грязи не Да, не где голову, сампол надо мыться самполом. Зубы все чистю, когда купаюсь. Да, я тоже. Голову мыть. Чтобы и чистыми да. были. Я тоже мою голову. Я тоже. А шампунь, чтобы мыть их. расскажи, ты зубки чистишь? Да. Зачем? Чтобы были чистенькими. У меня зубная паста буратина. Я чищу зубки. Умываюсь. Спускаю ротик. Чтоб микро не просто Быть красивым и быть чистеньким. И аккуратненьким. В садику. А если это не делать, что Значит, будут микробы. И будут девочка неаккуратная или мальчик неаккуратный будет. Разненький будет мальчик.